На конкурс дети читают стихи. Саша Васильев, 5 лет, город Котовск, Тамбовской области. Дед Мороз – проказник, автор неизвестен. Кто за нос меня кусает, кто мне брови серебрит, снегом тропку заметает, и это Дед Мороз шалит. Скучно, если не погоду, чайник палом не пушит, то нам заморозил воду, и это Дед Мороз шалит. На крестне рынке стрелки вечер звезды серебрит, то художник теплотеки, и это Дед Мороз шалит. Кто во двор нас не пускает, то в печной трубе гудит. Может, ветер забывает, и это Дед Мороз шалит.